Програма Новий день продовжує свою роботу у прямому ефірі і продовжуємо ми наступною темою. На засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики виникли бурні дебати щодо питання про розподіл медичної субвенції кабінету міністрів на 2016 рік щодо закупівлі медикаментів та медичного обладнання. Сьогодні про це і, взагалі, про стан охорони здоров'я області ми будемо говорити з депутатом Одеської обласної ради Дмитром Чепіром. Питання. Угу. Доброго дня. Так. Наскільки я знаю, ви опікуєтесь цією темою саме щодо цієї стіни непорозуміння між департаментом Одеської обласної державної адміністрації та профільною депутатською комісією. Наскільки негативно сьогодні ця ситуація може вплинути взагалі на систему охорони здоров'я в області? На сьогоднішній день. Есть неосвоенная сумма порядка 70 миллионов, там она колеблется по-разному в зависимости от того, на что проведен, проведен тендер, которая должна была быть направлена на закупку оборудования, покупку оборудования, которое должно было быть распределено по районам, по амбулаториям, по центральным районным больницам. То есть это должно было увеличить качество качество непосредственно предоставления услуг в сфере медицины. К сожалению, как вы видите, насколько вы знаете и понимаете, данные тендера не проведены, оборудование не закуплено и районы его еще не получили. Естественно, это вызывает очень серьезные опасения с моей стороны, как представителя действительно сельской местности. Угу. Щодо питання боротьби з корупцією, про це дуже багато говорили, зокрема на рівні районних медичних установ, як зараз ця ситуація чи вона якось покращилась на вашу думку? На мой взгляд, ситуація усугубилась в зв'язку з тим, що я буквально час назад встретил одного из замов департамента охорони здоров'я. наша область оказалась экспериментальной, да, и объединив здравоохранение и социальную политику, мы усугубили положение в этих отраслях. Все, ни для кого не секрет, что медицина является одной из самых коррупционных отраслей. То есть мы каждый об этом знаем, приходя в больницу, вызывая скорую. В каждом отдельном случае мы сталкиваемся с тем, что мы сталкиваемся с отдельной маленькой коррупцией, в которой мы даже сами себе не можем отказать, потому что так принято у нас. І сьогодні, об'єднів, не доработав здравоохраніння, аб'інів соціальні сферы, ми усугубили положення. У нас катастрофічна ситуація. Я вам хочу сказати. Угу. А, зараз деякі громадяни побоюються, що після об'єднання територіальної громади може не залишитись ФАПів у сільській місцевості. Ось на вашу думку, наскільки це реально? Опять же, таки, недоработка со стороны здрава. Ну и, наверное, сегодня и обал Совета вынужден в этом признаться, потому как хотя где-то не хотелось бы информационно нету этого нигде. Сегодня мы стоим на пороге создания госпитальных округов, но если я не ошибаюсь, а я однозначно не ошибаюсь, широкого обсуждения громадских слухань по этому поводу нет. Мы висим в таком информационном вакууме. И поэтому каждый преподносит эту информацию по-своему. На мой взгляд, это укрупнение может повлиять на качество предоставляемых услуг и непосредственно для жителей сельской местности, удаленных населенных пунктов, это может сказаться плохо. Я вас разумела. Дякую за ответ. Мы имеем телефонный звонок. Прошу, в прямом эфире. Назвите себя и ставьте Добрый день, уважаемый. Вот вы говорите насчет медицины. Прохання, отойдите от телевизора, потому что, наверное, награды. Вот Вы говорите насчет медицины. Я с вами согласен на 100%. Но здесь медицина идет политика идет медицины. К сожалению, Поэтому... вас вообще не слышно, вообще абсолютно. Так, на жаль, було погано чути, але є можливість ще раз зателефонувати. Номер телефону ви бачите на екрані. Ще один момент стосовно Одеської облас... обласної дитячої клінічної лікарні. Один з активістів Павло Паламарчук, у соцмережах пише, що там зараз планують на території зробити парковку. Чи вам щось відомо про цю ситуацію? Я был в Деколька-Разив, в Дычачей областной лекарне. Я не знаю, что там планируют делать, парковку или нет, в, в принципе, можно об этом узнать. Я вам хочу сказать, что территория, на которой находится детская больница, находится не в совсем хорошем состоянии. Заезжая туда или заходя, мы видим запущенные клумбы, по сути дела, отсутствие как, таковой, как такового действительно места. И Заезжая туда, наведывая своих друзей, заходя по личным вопросам, я вижу, что там, где есть зеленая зона, на ней стоят машины. Да, это я могу констатировать. Что там планируется делать? Ну, я являюсь председателем комиссии ЖКХ и топливо-энергетического комплекса. И, к сожалению, своем не могу знать ответы на все вопросы, но если... Есть такое доручение, то мы его обязательно промониторим. Дякую вам, за завідуючий маємо ще один дивнок. Прошу його в прямому ефірі назвіти себе і ставте питання. Добрий день. Угу. Вот вы говорите Витрачайте нашу медицину. С вами связано на сто процентов даже на вещи. Ну, извините, пожалуйста, олигархи, которые имеют столько денег, они не могут поднять медицину, даже бесплатно сделать. И, короче, Бог им поможет, и благодарение Богу. Вы представляете, если каждый рыбак получает, извините, пожалуйста, басночную сумму денег, они не могут, короче, урезать свои, короче, талии и, и короче, поднять медицину, они а искать где-то слева-справа, короче, детали нельзя, Потому что у рыбаков много денег. Если они раскрашались на поднятие медицины, то было бы... 12, 12, так, ну, зрозуміла вашу думку, дякую за звонок, почули. Uh, uh, ну, питання был о олигархах, на самом деле, могли бы они за власні кошти поднять медицину? Ну, это э, личные вопросы тем, кто является uh -huh. олигархом, действительно. На сегодняшний день я вам скажу свое мнение. Uh -huh. Субвенция из государственного бюджета в нашу область, uh -huh. это только в областной бюджет, миллиард. 144 миллиона гривен. Только что я провел совещание с руководителями, был департамент здраво, коммунальные предприятия, управление майна. На сегодняшний день я считаю, что нам надо сделать все для того, чтобы рационально использовать эти деньги, потому что у нас на энергоносители, на теплопостачание идет колоссальные суммы, у нас медикаменты закупаются не совсем прозрачно, как мы видим, и Вообще закупка и приоритетность каких-либо закупок на сегодняшний день определяется двумя-тремя людьми, что тоже не есть хорошо. Угу. Зрозуміло, у вас, Майам, еще один звенок. Прошу в прямом эфире назвать себе ставтопитание. Говорите. Добрый день! Угу. Скажите, пожалуйста, когда у нас будет тепло? Такое, такая зима, такой холодно, так замерзают старики, и я 80 лет старуки замерзаю, как собака, и дети. У нас на Кирпич, на Заводской нет тепла совсем, еще с начала зимы и до этой поры. Угу. Да, дякую, дякую за звонок, почули. почули а из какого вас. населенного пункта вы? Ну, а звідки вы, який населений пункт? Какой населенный пункт? В каком населенном пункте вы живете? Возле Терны и кладбища. Возле Терны Возле... и кладбища там э, два или Одесса, да. Больше угу. не Одесса, угу. Одесса. Так, так, поч... дякуємо, почули. Угу. Ну, насколько мне известно, сегодня отопление у жителей города есть. Может быть, есть отдельные, ну, отдельные дома, которые, которым не доходит качество отопления. Либо сегодня некоторые дома недостаточно утеплены. У нас есть программа энергосбережения, в которой мы Стараемся оказывать помощь в непосредственно в утеплении, в сохранении тепла в домах. То есть адресно, если есть обращение, такая программа есть и в городе идет целевая адресная помощь. Я разумела. мы имеем еще один звонок. Прошу вы в прямом эфире, ставьте свое питание. Алло. Ага. Хо... Так, так. Добрый день. Доброго дня. Э, зовут меня Лариса. Мой родственник находится в психиатрической больнице. Я пенсионерка. Неужели ни одной нет таблетки лекарств, чтобы лечить человека, который находится в таком ну, такое заболевание у него? Один укол 300 гривен, 30 таблеток 350 гривен. Неужели нет лекарств в больнице с таким заболеванием психиатрическим? Ответьте, пожалуйста. <связывая> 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 вот это проблема, которую сегодня необходимо решать. Я еще раз подчеркиваю: на здравоохранение области, в том числе на данный, данное медицинское учреждение, идут бюджетные средства на закупку медикаментов. А как они расходуются, это уже отдельный вопрос. И сегодня, почему мое внимание привлекло, привлекло работу с департамента здраво и комиссии вместо того чтобы думать над тем как улучшить качество над тем чтобы искоренить коррупцию которая существует в медицине к сожалению, ни департамент, ни комиссия этим не озабочены. На сегодняшний день другие задачи и другие вопросы. А меня, как, так же, как и вас, волнует этот вопрос, так как столкнувшись с тем, что вот мой отец! буквально в прошлом году попался инсультом в больницу. Любой другой житель, мы попадаем в больницу, и мы не можем получить тех услуг, за которые платим деньги, за которые из бюджета направляются колоссальные средства. Попадя в больницу, мы сталкиваемся с тем, что якобы ничего нету. Но на самом деле тот человек, который видит... Как распределяются бюджет области, города, любого района, села видят, что на медицину идут колоссальные средства. Где эти средства? Вот это уже вопрос. У меня Вопрос был бы, если бы я мог, я его задаю сегодняшним товарищам, которые работают, бывшему губернатору. Куда вы смотрели? Где же вот борьба с коррупцией должна была быть? Здесь, непосредственно на месте, в этом направлении, а не в мифическом поиске каких-либо бэтменов, либо наоборот, каких-то персонажей, которые являются чуть ли не сказочными героями. Почула вас, маємо дзвінок. Ще один. Прошу в прямому ефірі. Назвіть себе і ставте питання. Хочемо почути вас, прошу в прямому ефірі. Алло. Так, так. Алло. Ставте питання, чуємо вас. Добрий день. Добрий день. <кхух> так, чуємо, ставте питання. Я е, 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 у мене таке запитання до вас. Ще раз прошу. Ось у нас в больниці Миколаївський район, наша лікарня. Коли ми проходимо медкомісію, з нас йти служити по службі на контракт. з нас знімають гроші. А ще раз яка лікарня? Миколаївський район. Миколаївський район. Миколаївська. І, і Тут, ще раз в чому проблема, що відбувається там. Вы знаете, у меня была э, ситуация, мне звонит э, один из избирателей, который э, в конечном итоге не хочет сказать, где он проживает и как его фамилия. Говорит, вот ко мне приехала скорая, они с меня просят деньги. Я говорю, вы можете э, дать обращение официальное ко мне э, по факту, э, какой день? Какая, ну просто даже день и час выезда скорой для того, чтобы мы могли отследить, кто какая бригада выехала. Ведь здесь все лежит и в нашей плоскости. Вы пишете заявление в милицию по данному факту и э, пишете обращение там руководству района. И уже, если не принимаются меры, мы идем дальше. То есть тут дело в нас же самих. Мы должны эти факты, которые мы видим, мы знаем, мы должны им придавать статусность, официальность и требовать того, чтобы эти вопросы решались и искоренялись, вырубались на корню. Поэтому, если у вас есть такой факт, я вас приглашаю буквально... На прием, пишите обращение, пишите заявление в милицию. И естественно с этими фактами мы будем, я как представитель комиссии правопорядок в Одесском областном совете, и реально я и мои коллеги занимаемся вопросами, которые действительно волнуют граждан, вопросами нарушения их конституционных э, прав. Э, мы будем разбираться с этим вопросом. Угу. Дуже багато звонков, маемо еще один звонок. Прошу, назовите себя и ставьте питание в прямом эфире. Добрый день. Доброго дня. Я только вам звонила по поводу психиатрической больницы. Вот вы говорите, что обращайтесь, требуйте. Вы понимаете, что люди боятся? Вот я, например, боюсь, что если нет у меня лекарств, они возьмут этого больного, просто выпишут из больницы, отпустят его. Скорая приехала психиатрическая, прямо куда там, просто наглую требуют денег. А если нет этих денег, отвезти в больницу, четыре километра надо дать триста четыреста пятьсот гривен а, а мы боимся а, сказать, потому что мы не защищены. Э, Поэтому у нас и коррупция, что э, мы боимся. В том-то и дело, что, что, -то что, -то -то и дело, что, что мы боимся. Спасибо. Я вас призываю, вот для меня тоже, я честно вам говорю, для меня есть во мне присутствует страх, когда я иду, получаю услуги, когда я иду наперекор какому-то сообществу, да, где-то даже своим коллегам и э, системе в общем. Но мы должны с этим бороться. Если мы будем бояться, я знаю, что такое страх перед врачом непосредственно, он у нас заложен ментально. Когда ты приходишь в больницу и ты э, себя скованно чувствуешь, потому что не можешь потребовать э, качественно свои услуги, потому что у тебя есть заложено уже, что якобы врач, вот этот белый халат, он влияет. Нам надо менять подход. И если вы действительно хотите, э, чтобы к вам относились, я понял одно из того короткого промежутка времени, который живу, что только Своим, своей позицией ты можешь добиться к себе уважения. Естественно, это иногда воспринимается не так. Вот некоторые, э, то, что я говорю, вот даже тот напор, с которым я иногда общаюсь. Я сейчас говорю то, что я думаю, и, э, естественно, это вызывает эмоции. И те, кому это неудобно, сегодня можно сказать, что, а зачем вы на меня кричите? Но на самом деле, я же на вас не кричу, я просто общаюсь, и меня действительно возмущает отношение к людям, отношение к нам. Поэтому не надо бояться. Надо говорить, поверьте, что очень много хороших, добрых и нормальных людей, которые станут на вашу защиту. Но вы для этого должны попросить о помощи и заявить об этом. Они а дома, на кухне говорить. Но на самом деле, если я приду в областную психиатрическую больницу, скажу, у вас есть какие-то факты? В ответ нет. Естественно, что это выглядит с моей стороны, если у меня нет официальных обращений, это выглядит как попытка навязать что-то, ну это по-разному можно выставлять, вот на комиссии по здраву, когда я попросил протокольно задиктовать еще раз решение о распределении средств, меня обвинили в том, что я хам и грубиян, хотя ясно на диктофоне ведущий протокол заседания, ну слышно, что меня при прервали и перевели в плоскость скандала, так и не сделав того, чего нужно было сделать по закону. Поэтому нужно идти, нужно не бояться, потому что или быть готовым к тому, что всю жизнь вы будете платить и всю жизнь к вам не будет достойного отношения. Ну хочу додати, що наші глядачі можуть залишати координати, коли телефонуються, аби потім можна було з ними зв'язатись і е, з'ясувати ситуацію більш детально. Так, маємо до речі, ще один дзвінок. Прошу в прямому ефірі. Ставте питання. На жаль, не маємо вже дзвінка. Що ж, ну багато зацікавленості щодо теми охорони здоров'я, але все ж таки, ну, на, на завершення нашої розмови, не можу не запитати вас зараз. всі говорять про відставку Михайла Сакашвілі. На вашу думку, які наслідки ця подія буде мати для області? Ніяких, угу. тому що деле, я вам скажу. Мы с вами не один день знакомы, вы знаете, что э, там и большой груз, песок. Вот когда пришел Михаил Николозович, мы у вас в эфире говорили, я надеялся на то, что будет реальная работа. Но после того, как проходили месяца, потом э, полугодия, после того как мне Саша Боровик рассказывал что э, да но ну мы займемся чуть-чуть попозже но в конечном итоге все складывалось в корзину и действий никаких не было а ситуация еще больше усугублялась я вам скажу что никаких на сегодняшний день вот позиция департамент здраво не работает не работает объединили здрав и социальную политику в один департамент сделали слияние таких двух важных, очень важных для области департаментов в один. А чем крупнее, тем больше возможностей украсть, свильнуть. То есть, по сути дела, Михаил Николозович вроде бы как и был, но в то же время его не было. Он дал нашей области людей, которые далеки от профессионализма, и они, по сути дела, тренировались. Но за этой тренировкой стоит одно дело, когда человек тренируется в спортзале и рискует своим здоровьем. Другое дело, когда он на руководящей должности, и за его тренировкой стоят судьбы людей. Это, я считаю, непозволительно. Надеюсь, что новый губернатор, кем бы он ни был, придет человеком последовательным и человеком, который прошел определенный путь определенный путь и такие же люди будут работать в уже новой команде. Хотя я убежден, на примере районов и на примере не, нельзя допускать того, чтобы новый руководитель приводил свою команду. Потому что, по сути дела, приводя свою команду, он закрывает свой тыл. Тыл для отлывания от своих выполнений, обязанностей, uh -huh. и приводят новых людей, которые не понимают еще специфики работы. Это uh -huh. очень плохо. Продолжим Извините. эту думку. После того, как почуем глядача, мы имеем двинок Прошу, в прямом эфире ставьте питание. Хочем почути вас, прошу. Алло. Так. Добрый день. Дня. Вот у меня такой вопрос. Даже самые элементарные лекарства, которые делают в капельницах в больнице, неужели их нету в достатке в больнице? Лежала в больнице, да, какие-то лекарства я покупала, какие-то обследования я платила деньги и делала. Но это надо. Но самые элементарные глюкоза, хлорисы, антибиотик, неужели таких лекарств у нас нет в больнице? И я пенсионерка. Так, почула вас, дякую за звонок. Это Одесса. Спасибо вам большое. Uh -huh, uh -huh. Еще раз возвращаемся uh -huh. к тому, что они есть, они есть в определенном объеме. А вот вопрос, кому они предоставляются, это уже следующий вопрос. Мне кажется, вы подтолкнули меня сейчас на очень хорошую идею именно мониторинга. Все-таки, кому идут бесплатные лекарства, которые э, финансируются из бюджета и по большому счету не являясь большим специалистом в области здрава я думаю что этот вопрос может быть рассмотрен на ближайшей комиссии здравоохранения и вынесено предложение о доработке там, или о разработке какой то программы которая позволит пользоваться бесплатными медикаментами прежде всего определенной категории людей и это наверное будет правильно потому что есть бесплатные медикаменты но кто их получает Обычные рядовые граждане не знают. Как они распределяются, я еще раз повторяю, мы не знаем. У нас есть колонки цифр, которые гласят о том, что 10 миллионов на лекарства. Куда они? На ту-то больницу, на эту. В каком распределении они идут, сложно говорить сейчас. Но, по крайней мере, это можно э, подсветить и попробовать вывести на другой я уровень. Я Еще один звонок встыгнем э, почути. Прошу в прямом эфире. Назвите себя и ставьте питанием. Да. Так, так. Ставьте За болот... Алло. Так. За болотно 16, квартира 87. Уходите. я какая у вас? Меня пытание? постоянно заливает хозяйка верхнего этажа. Вы знаете, я не начальнику уже 10 раз обращалась. Uh -huh. Я в милиции обращалась. Я кругом обращалась. Вы знаете, я даже не знаю, куда уже обращаться. Все приходят, да, заливают все и мастера и и... Так, Кто мы вас нет? почули, ну, действительно, знаете, сегодня она... много таких, можно сказать, зверных. Я вам таких, хочу компания... сказать, mm -hmm. э, проблема защищенности, в э, том числе mm -hmm. и вас, она острая. Э, это только может помочь иск в суд. То есть вы должны зафиксировать акт того, что вас залили, и потом обратиться в суд по... Э, компенсации за тот ущерб, который вам нанесен. Если для вас есть у вас есть такая проблема, на самом деле э, я э, депутаты группы правопорядок мы начали практик, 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 практику такую вводим. Вот на данный момент я подготовил э, иск в суд о защите громады села Выгода от противоправных действий администрации и э, гаска одесской области вы можете записать мой номер телефона обратиться к нам и мы поможем вам когда у вас будет такая ситуация мы поможем вам составить акты э, обратиться в суд и потребовать э, в... компенсирования Хочу вам подякувати за участь у нашій програмі за те, що дали відповіді на питання глядачів. Нагадаю, що ми спілкувалися у нас в гостях був депутат обласної ради Дмитро Чапір. А наша програма на цьому завершується. кажу всім до побачення і хай щастить.